привет! Вы на канале Long Drive. И сегодня мы будем играть на барабане лезгинку, классику чеченскую. Объясни, как нужно держать барабан? Как нужно держать барабан? Давай. Во-вторых, берем барабан в свои руки. Кладем его под руку, так что слышно. Берем его под руку, вот так через эту руку, и играем. Мы закрываем. Мы сыграем чеченскую.